Я сам не ожидал, что он с полтыка заведется. Ну, пока так. Сейчас мы его сделаем. Реально с полтыка завелся, Тём. Почему не камеру, как всегда, прикинь, не берем, ни хрена не снимаем, как он долго, наверное, будет заводиться. Туда-сюда только ножкой кинули. Сразу прям с первого раза схватил и все. Да. Или дальний, непонятно. Дальний. Дальний? Вот это ближний. А там габарит, по-моему, работает. Да, габарит, а ну дальний. Нет. Тёмыч. Дай-ка. Зачем поворот? Ну-ка, давай-ка. В общем, купили мы мотоцикл. 3000 пробег. 93-го года выпуска. Бесконтактное зажигание Совек. В общем, вот так вот. Но его надо переделывать. Катушечку чуть выше. И будет вообще сказка. Почему катушечку чуть выше? Так, сейчас фокусируем. Не фокусируется. Почему катушечку чуть выше? Потому что у нас вот такая вот беда. Вот сюда вот он не входит в крышку. Он садится прямо болтиками этими пластиковыми. Прямо вот сюда. Вот. Поэтому чуть выше. Так, бьет у нас колесо переднее. Что с ним, я не знаю. Так, пробег у нас здесь 3000. Заводится он на холодную с полпинка, на горячую. Да, попробуем на горячую. Ну-ка. На горячую. Мотоцикл неплохой, выглядит очень достойно. Сидушки рваные. Покупатель их, точнее продавец их продал с другим мотоциклом. Хорошие были сидушки. Но есть новые. У меня есть новые. Плюс, если я буду планировать его восстанавливать, я его обобью кожей. Так, в целом мотоцикл мне очень нравится. Он неплохой. Цвет красивый. Все целое. По проводке что тут? По проводке, ну вот, оторваны вот эти вот тормоз и, наверное, скорее всего, габарит. Вот как-то так. Больше вроде, да, гаечку еще, болт тут сюда, вот сюда, наверное, болт надо будет вставить. Так, в целом, он нормально идет. Мотоцикл тянет, но не так, как бы я хотел. В принципе, нигде не сопливый, ничего. Крышечку потом поставим на место, генератор закрутим. Генератор зарядку дает, поэтому все с ним нормально. Вот такой вот мотоцикл у нас.